Вот это да. Вот это метель. Моя машиночка вообще не видно. Меня как метет. Красота какая. Да, наш красавец дом занесло. Машину Рома оставил на Коммунистической. Сюда не стал заезжать. Вот это наметы. А вот тут вот как неудачно. Смотрите. Здесь сквозняк. О, под окнами как намело. А здесь чеснок зашел. И по нему голо. Ну как обидно. Выметает на лысо здесь. Посмотрим, что на улице у нас. Какая метель. А тут кто-то проезжал храбрый. Безумству храбрых поем мы песню. У нас под ногами полметра снега. Класс, метет. Рексик и метель. Делает свой круг. Чип и Дейл спешат на помощь. Чип, я буду Дейл. Да уж. Видите, что творится? Сугроб по колено намело. Практически на мои шкафы. Да, не привыкли мы к такому снегу. Взяли лопату из дома, чтобы откопать лопаты бабушкины. Взяли как? Не хотите ребенка на качельке покачать? Тут всего 50 сантиметров снега. Мамина красотка. И мы с Костей чистим. Костя как снегоуборочный комбайн. Как вам моя квартира? Лена, даже уток не кормили. Это я тут пыталась к себе идти. Ужас какой. Ну, замок открыл, то есть ключ открылся, замок. А дверь-то я не могу вытянуть теперь. Это ужас какой-то. Закрыть вот эту форточку. А я не могу попасть внутрь. Какой-то ужас. Миссия выполнена. Форточка закрыта. Немножко тут снега намело. Во всех щелях и полах. Улица Ленина. Кореновск по снегу. Не привыкший к такому снегу. Собачка не может улицу перейти. Мужик опять застрял. Ага, оттуда ехал, застрял, и обратно едет, застрял. Народ в едином трудовом порыве гребет, кидает, откидывается.
Великолепно. Улица Ленина наша. Да хоры уже снимать. Свои видеорепортажи. Я не в ваш WhatsApp, я в этот город. Красота какая. Снежная. Надо было на ускоренный поставить. А я потом в иншоте ускорю. А не, метель все равно метет. Просто снег сверху не падает. Ветер все равно есть. Да, машина просто все равно едет и поднимает метель. Ну да. Здесь уже все откопались. Кто хотел. Капец, на ускоренном это видео дрожание будет. Да, наверное. Вот только до вокзала. Какая красота. Тянет меня. Да, тянет. Ну, что снег заехал, то оно и тянет. А, тот край как бы сильнее тянет, чем... Ну, конечно, в снег заезжаешь, тянет прямо по снегу. Влево не хочет отдавать. Вот народ откидается. Вот тебе автобус. И вот народ Что это за откидается. дождь у меня идет? Дождь, Лобовое видать. стекло. Вместо снега. Да нет, это снег, но он успевает таять. Слышишь, же бьет. А, служебный какой-то. Господи, помил. МКК, судя по всему. И судя по всему, на боку написано МКК. Да, снежок. Вот это мы сегодня накопались. Наш знаменитый ясень. Самый высокий в мире. Опа, народ все обгоняет. У нас тут борзый какой-то. Да Все инвалид носят на голову. снег. Все работают со снегом. Что мы запотели. А вот и вокзал уже. А тут Андрюха с папой расчистили мне завтрашний выезд. Не знаю, сможем ли мы проехать, но выезд готов. И даже проход моей машиночки. Вот такие молодцы. Все откопали. Ехать с этой, по твоему мнению? Я хочу посмотреть, как он будет ехать. Не, ну так говоришь, как будто он что-то чудесное делает. Ну потому что, ну куда он-то с таким транспортом? Он же не танк, не трактор. Котики, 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 котики. Так-то с наката он залетел, а дальше? Да, я в это вижу. Колеса вон. Ну он до земли не достает полметра. Снег притоптал. Надо было с той стороны заезжать и там ставить. Возле нас.